шумела стиральная машина БК. Название потом напишу. Долго не мог понять, из-за чего стуки при ее отжиме. Стуки, как будто кирпич положили в барабан. Вот я разобрал его, смотрел сзади, сверху посмотрел вот противовес. Здесь болты были закреплены хорошо, здесь ничего не шаталось. Сначала думал, что они, но оказалось, что не они. Начал подозревать, что подшипники либо крестовина, но тут обнаружил еще один противовес. Он вот находится снизу, и вот он у меня был ослабленным, и скорее всего это было как раз и оно. Шум был, мне кажется, из-за него. Сейчас я закреплю. Начало. Вот тут у него болты, два болта крепления. Сейчас попробуем затянуть и запустить стиральную машину. Но скорее всего из-за него. Спасибо за просмотр.